дорогие друзья! Всем привет! И мы вас приветствуем из Вьетнама. У нас сегодня 29 марта. Прилетели мы вчера, 28 марта. Вылетали 27 из Москвы. Летели мы Emirates через Дубай. Одну ночь, как обычно, жили в Хошимине. И сегодня летим на побережье, летим в Дананг. И это видео будет посвящено нашему перелету из Хошимина, он Сайгон, до Дананга вьетнамскими авиалиниями. И в том числе аэропорт Хошимина, внутренние авиалинии, все про него в этом видео. Поехали! В такси уже в аэропорт. Значит, такси мы снова уже вызвали по приложению Grab. В этом плане, конечно, в городе удобнее вызывать, потому что здесь не такое большое количество машин, не потеряешься. И ты можешь сразу увидеть свою машину, куда она едет, и по номеру, в общем-то, как Яндекс.Такси работает у нас в Москве, также здесь работает приложение Grab. Вот. Очень комфортно, очень нормально. Стоит до аэропорта доехать на машине, примерно 120-130 местных денег. Тоже можем так пройти мимо, зайти до. Да, вон столики достаточно так, более-менее прилично. Ну, у них распространена вот такая вот уличная еда. Ну, я говорю, вот здесь отель расположен так здорово, что здесь вот и такая вот еда может быть, и в кафешках поприличнее, и до мишленовских ресторанов. Да. Мы приехали в аэропорт Каншаят. Это у нас получается доместик, внутренние линии. Здесь терминал делится на две зоны. Зона, которая первая, здесь вылетают Вьетджет. Там, скажем так, доместик линии, терминал А, терминал Б. Вот терминал А — это Вьетджет. Нам нужно пройти чуть дальше. Это будет терминал, по-моему, Б. Чуть дальше надо пройти, если я правильно помню. И там как раз будут... здесь прилет. То есть там идет сначала Вьетджет, потом зона прилета. И вот туда дальше будет зона вылета, но как раз вьетнамские авиалинии, которыми летим мы. Это надо иметь в виду, что здесь не сразу вход. Нужно определить, какая у вас авиакомпания, только потом уже заходить в терминал. Вот они, получается, D3. Если я правда помню, вот сюда, вот, да. Да, вот. Viet Travel, Bamboo Airlines, Pacific. По-моему, нам дальше. Давай пройдемся. Вот она, получается, аэропорт. И D1 как раз. В общем-то, мы можем зайти в D2, в D3, но вообще D1 это вот вьетнамские авиалинии. У них получается две. Это вот она стоечка и вот она стоечка. В общем-то, можно зайти в D2 или в D1. У нас вылет в 15:30. Дананг, 134 рейс. Судя по всему, у нас получается стойка А. В аэропорту, в общем-то, все достаточно понятно. Вы на табло смотрите, какая у вас линия. У нас линия А, и вот по стрелочкам идем. И вон, видите, большая буковка АБ. И вот нам со стороны А нужно будет встать в очередь. Там общая очередь на несколько рейсов. И сдать багаж. Мы уже онлайн зарегистрировались, поэтому нам, в общем, только надо будет сдать багаж. В общем, вот эта вот очередь, мы ее прошли за 20 минут. Достаточно быстро, оперативно двигается, особенно если вы онлайн зарегистрированы. Сдали багаж, вам выдали посадочный и идем на посадку. Быстро, удобно. Да, очень удобно. И теперь идем наверх, там, где проверка, security check и выходы на посадку с 1 по 25. Все, мы прошли контроли. На всякий случай, я помню, в прошлый раз говорили, сейчас об этом говорим. Во Вьетнаме на внутренних авиалиниях, на любых, везде, когда досмотр вещей, нужно обязательно разуваться. Это прям вот 100%. Поэтому если вы, как мы, находитесь в босоножках на голую ногу, берите с собой какие-то носочки, чтобы можно было не босиком проходить контроль. Это такая вот фишка у них. Еще одна фишка. В аэропорт можно пройти с пустой бутылкой из-под воды и в таком терминале потом налить себе воды. В аэропорту можно поесть. Есть кафешечка. Сейчас дают поближе, цены покажу. Вот такие вот цены.
Кафе Стар. Всякие сэндвичи, сладкая выпечка, кофе, смузи. Магазин Nike. Да, ценник ради интереса гляну. Вот здесь со скидкой есть вещи. Ну, к примеру, вот берем такой вот топик. Это первое попавшееся, что мне в руки попалось. Попалось. 833 со скидкой, если я правильно поняла. Наверное, была 1190 и стала 833, я так понимаю. Кроссовки 2750. Кельвин Кляйн. Посмотрим тоже что-нибудь, не знаю, что, к примеру, здесь вот не пойму, это юбка, да, это юбка. Юбка джинсовая, Кельвин Кляйн, цена 3899. Сумочка, ну такая как сумка, да, сколько она, 3299. Ну такая так очень она. приятная на ощупь, прям очень приятная. Шлепанцы стандартно 1,599. Умножаем все на 3,5, чтобы получить в рублях. Ну, то есть мы, грубо говоря, вот где-то цена. Сейчас открою. Вот она цена за кепку 1299. Убираем 3 нуля и умножаем на 3,5. Где-то так. И будет вам в рублях. Автоматы с водой. Бутылочка воды стоит 10. Умножаем на 3,5, 35 рублей, 40 рублей, что ли, она стоит? Да. 40 рублей бутылочка воды получается. Нормально. Вообще класс. Также есть какой-то типа формат duty free. Всякие вот эти красивые, да, подарочные бутылочки. Вот эти наборчики. Сколько такой наборчик стоит? Такой наборчик стоит... что-то я даже не вижу, где у него цена. Вот он, наверное. 770 такой наборчик стоит, да. Коллаген набор. Ну вот эти вот баночки. Да, в баночках. 6 штук, там по 70. Стоит 356. 356. Угу. Орехи различные. Например, орех макадамия. 345. Ой, вот так вот. Коллаген такой стоит 48. Баночка. Баночка. Ну, кстати, Нормально, да, дешевле. да. Давай возьмем. Давай возьмем 2, съедим. Вот они, видишь, они разные есть. Вот это у нас 58. Видишь, они разные, видимо, по наполняемости. Это, сейчас посмотрим. Совершили покупочку, в том числе в аэропорту, и тоже оплатили карточкой. Так что Union Pay здесь работает на отлично. Что еще здесь можно? Это типа их груши, как она называется, как-то вот. Помело. Ну да, давай посмотрим, сколько стоит такая сушеная штука. 220. Ну, 220 90. А это корочки помело. Скорее всего, да. Это у нас, поверни, на другую сторону. Вот так вот. 68. Ну, кстати, мне кажется, они очень вкусные. Не знаю, не уверена я в этом. Так, это, наверное, кофе, чай. Да, это различный кофе. Есть растворимый кофе. Вот такой вот. И это будет стоить 285. Растворимый кофе. Хотя вот кофе легенда, на везде у них рекламируется, очень вкусный, очень растворимый в пакетиках. А такой 1850. Ну, вот я так поняла, да. это как в качестве подарка очень интересная штука. Да. А он что, интересно, растворимый или какой он? А он здесь есть и очень... Нет, вот это вот мне просто интересно какой. Не знаю. Ну ладно. А вот тут тоже очень красивая упаковка, 1080. А мы брали вот такой вот себе кофе. Он безумно вкусный. Если вы будете его где-то видеть в Вьетнаме, обязательно покупайте. Вот он, ну, как бы в пакетиках пакетированный, один такой пакетик высыпаете, размешиваете. Безумно вкусный кофе, очень рекомендуем.
Стоит в Duty Free 102 упаковка. Всякие вот эти вот вьетнамские мазюкалки, нюхалки и так далее. Мы обычно их покупаем в аптеке, где-то еще в магазине. Ну, допустим, примеры, здесь один стик стоит 56. Это вот мазюкалка от укусов, от чего-то такого, от прыщиков неплохо помогает. А вот нюхалка от укачивания, если какой-то плохой запах, 44 стоит здесь, в аэропорту. Набор звездочек, да, это набор звездочек. Вот, типа мазей. Вьетнамская мазь, и вот такой набор стоит 505. Вот он. Это больше. Да, там просто набор побольше. Вот интересный наборчик. Здесь их несколько штучек. Сейчас стоит набор 252. Это получается для носа, для головной боли виски намазать, что-то для ребенка. Я не очень поняла, куда-то ему капать. От боли в спине и, видимо, кровоостанавливающая. Ну, типа антисептик. Господи, антисептик, вот. Что ты там нашла? Это шум? Ну, наверное. Или это... Она посмотрит. Мне кажется, это тоже, который мы. Кстати, вот сумочки вот такие вот подарочные. Они здесь стоят в 92. Да, за 25, кстати, можно купить в городе. Да, на рынке где-то так вот. Ну, в общем, что-то можно купить, конечно, здесь, это плюс-минус по той же самой цене, но что-то будет выгоднее покупать где-то на рынке. Мыло. Неплохо пахнет. Так, стоит. Мыло здесь... Так, это тестер, окей. Цена-то где? 113. А вот это что такое? Где? Спа дома. Для волос и... Да, детокс-скрабка для кожи головы и волос. Типа такого формата. 69 стоит. Если кому-то надо, допустим, докупить что-то, чтобы помещалось в ручную кладь, получается, можно всякие такие вот детокс-шампуни смывать. Смываемая какая-то детокс для волос. Парфюмированное, видимо, что-то для волос. Парфюмированное, может, какой-то... типа как кондиционера, шампунь, детокс. Стоит шампунь такой 109. Где-то примерно 350 рублей вот такая баночка стоит. Господи, масло для тела различное. И стоит это 305. Где-то получается 700 рублей. Также есть вот такой вот премиум лаунж, который можно посетить. Мне кажется, скорее всего, я смотрела, что в аэропорте Татнашаяты по многим нашим проходкам OnPass, Dragon Pass можно зайти в лаунжи, если вы являетесь там премиальным клиентом. Так что, в общем-то, вот такой вот лаунж здесь есть, красивый. Выглядит очень симпотно. Очень вкусный шейк. Без льда. Прям сделали? Да. Постарались сделать. Да. Стоит 79, по-моему, да? 75. 75. Ну, очень Класс. вкусно. Прям очень вкусно. Кафешек, на самом деле, здесь очень тоже много. Можно даже фастфуд поесть. Можно смузи, как вот мы взять. Какие-то бургеры, супчики. И цены, ну, я бы сказала, не драконовские. Нет, у нас, если, допустим, смотрим наши российские аэропорты, там, конечно, ценник будет внутри на все выше. Да, то есть здесь, ну, плюс-минус, как в городе, наверное. В городе, конечно, может быть, и дешевле можно поесть, но здесь вот плюс-минус такие же цены. Сидим и ждем посадки, любуемся на наши самолетики. Ну, не на наш конкретно самолетик, не факт, что это наш стоит, потому что там на посадку, скорее всего, идут. Но вот у нас будет точно такой же синенький, голубенький самолетик. А выход на посадку у нас номер 8. Ожидает. Да, ну, по крайней мере, надеемся на это. А вот и наш рейс. Значит, посадка. Данам 15:30. Мы пошли на посадочку. Наверное, у нас автобус. Да, у нас автобус будет. Мы поехали. Интересно, далеко нас будут везти, нет? Ну, где там? Не знаю. Наш суперджет. Нет, синенькие должны быть, синенькие. Суперджет. Заходим в самолетик. Бизнес-класс. Также есть премиум эконом. Видимо, премиум эконом не называют только за счет того, что сидишь ближе к бизнесу.
до 14-го. Да, сиденья не отличаются. В общем-то, места выглядят наши вот так. А расстояние нормально, неплохо так. Вот. Идея, что мы с тобой, мне кажется, в Нечанг ездили, они были типа как под кожу, но здесь тканевая. Вот, и из-за этого, мне кажется, есть такой небольшой запах присутствует, не такое ощущение. Да, запах. Вот. А так, в общем-то, комфортно, удобно, сиденья широкие, вполне комфортно сидеть. Ну, вид у нас опять на крыло, нам везет с крыльями, но, в общем-то, неплохо. Столик откидывающийся есть, но здесь питание не включено, но нам не лететь буквально там 50 минут. Воду мы взяли с собой. Как взяли? Мы взяли, у нас были пустые бутылочки, которые мы наполнили в аэропорту. В общем-то, здесь влететь всего лишь час 20. По факту это даже получается быстрее, потому что мы в прошлый раз, когда вылетали, я помню, в Камрань, там тоже где-то примерно час 10 показывал. Мы долетели, по-моему, за минут за 50. То есть мы взлетели, пролетели, приземлились. Ну, раздали нам воду в прошлый раз. Не знаю, будут ли здесь воду раздавать или нет. Вот. Здесь написано час 20, но я думаю, где-то примерно час будем лететь, но может быть час 10. То есть обычный взлет минут 15, посадка минут 15, ну и немножко там, может быть, минут 40 пролетим. В целом, вот такой вот способ добраться, он очень удобен. Если вы заранее покупаете билеты, то они получаются по цене очень даже выгодно, гораздо выгоднее, чем ехать, там, не знаю, поездом, потому что мы сравнили цену на поезд, на поезде то же самое получается. Дешевле всего только ночным автобусом, sleeping bus, так называемые. Но что-то как-то что-то мы не решились. Мы планировали, честно скажем, мы думали, что да, мы попробуем этот вариантик, но что-то мы... Ну, когда начитались отзывов, что там в этих слипинг-басах много всего ползающего. Да, что как-то сразу нам так стало немножко. Короче, мы решили, что нет. Слипинг-бас у нас совпадает, лучше мы по стариночке авиа. Вот, так что, такой вот удобный, неплохой форматик, взлетел, пролетел, приземлился и ты в центре города. В Дананге аэропорт тоже находится прямо в самом городе, это очень удобно, потому что там буквально такси минут 10 ты доехал, и ты уже в своем отеле на побережье. Сейчас посмотрим, как мы долетим и будет ли здесь от интереса раздавать воду. Это прям интересно. Все, двинулись в путь. Вот мы вновь отправляемся в путь и всех зовем присоединиться, увидеть мир, забыть про грусть и новыми мечтами скорее зарядиться. Если вам вдруг холодно, то можно попросить пледик. Всем бесплатно раздают воду в такой вот бутылочке. И можем взять какую-то еду. Кофе, судя по всему, что-то в этом духе. Но это уже за денежку. Мужик с блондинкой снова вдвоем. Проще, чем кажется, наш путь вдохновляет. Не надо тревог, мы раз в жизни живем. Позитив и добро всегда исцеляет. Вот получается, мы уже больше, полпути точно уже пролетели. Да. Мы посмотрели, получается, напротив Ханоя, вот этот большой остров, это как раз этот, господи, Хайнянь, да, китайский остров, оказывается, прям, вот этот, это он. А вон внизу Фуко, рядом с Кушибином. Маленький островочек. Путешествие с нами — это легко. С нами мечта в сердце зажжется, а печали и заботы уйдут далеко, и мир, как книга, развернется. Две верных подруги, снова в дороге, снова в мечтах. Приземлились. Полет ровно час занял. Вот буквально
буквально от момента взлета до момента посадки. Ну что-то Дананг нас погодка не радует. Хотя, вроде, конечно, 27 градусов тепла, и было по прогнозу, в общем-то, все хорошо, но какую-то прям облачность, мы прям такие сквозь облака, они довольно-таки низкие, не знаю, прям... Возвращаемся обратно. Ничего. Ну, у нас все забронировано здесь, поэтому, как бы, ну, что-то так. Облачка, давай... Пошаманить. Да. Выходим мы через рукав, уже хорошо. Аэропорт, конечно, полупустой. Людей практически никого нет. Но здесь не так много рейсов прилетает. Вот из Хошимина, и, кстати, из Далата есть рейс. Оказывается, в Далате тоже есть аэропорт, и там рейс прям сюда прилетает. Удобно. Вот. Сейчас будем получать свой багаж. Ну все, багаж мы получили. Он с нами, он долетел, уже хорошо. Погода не радует, но мы будем шаманить. Ну а сейчас мы будем шаманить до такси и ехать в наш первый отель. Все, мы едем в такси. Здесь даже вышло еще проще. Мы начали выходить, в приложении Grab есть прям схема с картинками, куда обычно подходят машины, чтобы можно было их вызвать. Вот, начали подходить, снова подбегают ушлые ребята и спрашивают, куда вам ехать. Я в этот раз уже забила маршрут и уже знаю, вижу стоимость свою. Вот, и он мне показывает это, я понимаю, что один в один стоимость. Я окей, я поеду с вами. Пассажиров-то, извините, Да, нет, практически поэтому... нет. В общем-то, поэтому дорога у нас, получается, будет стоить 100 местных денег, но это 350 рублей. Наш отель и про дальнейшее наше путешествие вы увидите в новых выпусках. А на этом мы с вами прощаемся. Как обычно, желаем крепчайшего здоровья И хорошего настроения. Как вы знаете, при любой погоде хорошее настроение мы всегда создаем себе сами. Легко. С нами мечта в сердце зажжется, а печали и заботы уйдут далеко, и мир как не